Я проповедую сегодня на теме поколение Еноха. Кто хочет быть этим поколением? Кто-то даже не знает, кто такой Енох, поэтому ему все равно. Евангелие, Бытие 5 глава, откройте, пожалуйста. 22 стиха по 24 стихи. 22 по 24 стихи. И ходил Енох перед Богом по рождении Мафусала 300 лет. И ходил, и родил сынов и дочерей. То есть после рождения сына первенца его, Мафусала, он ходил перед лицом Богом еще 300 лет. А потом у него еще родились другие дети, дочери и сыновей. 23 стих. Всех же дней Еноха было 365 лет. 365 лет. Вы думаете, почему люди так долго жили? Это еще ничего. Выясните у его сына. Его сын Мафусала, это самый долгожитель, который когда-то жил. Он жил более 90 лет. 900 лет. То если Енох только 300 лет чем-то жил, это еще ничего. Потому что тогда, как наука нам объясняет, не было загрязнения окружающей среды. Я вообще-то думал, что может быть потому, что эти люди недавно только ушли из Эдемского сада. Жизнь Божья наполнила. Так что это еще осталось в ней, запечатка. Тем дальше мы уходим от Эдемского сада, тем немощнее становится плод, к сожалению. Но я не знаю. Скорее всего, это не вина Бога. Это наша судьба в наших руках. И ходил Енох перед Богом по рождению Мафусала 300 лет и родил сынов и дочерей. Всех же дней Еноха было 365 лет. И ходил Енох перед Богом. И не стало его, потому что Бог взял его. Прочитаем этот стих еще раз. И ходил Енох перед Богом, и не стало его, потому что Бог взял его. Человек идет вдруг по улице, и вдруг его не стало. Почему? Бог собрал его, что этому человеку нельзя умереть. Я не могу позволить, чтобы он умер, даже физически. Потому что он так дружился с Богом, он так дружился со мной, Бог говорит, что я не могу видеть его смерть. Благодаря тому, что он ходил перед Богом, он не просто имел жизнь в этой жизни, на этой земле. Его жизнь не прекращалась, она переходила прямо на небесную жизнь. Хождение перед Богом – это источник настоящей жизни. Он настолько ходил перед Богом, и настолько жизнь пришла к нему, изобилие жизни, что эта жизнь не закончилась. Вот к чему я клянусь. Он так ходил перед Богом, и вы знаете, хождение перед Богом – это приносит изобилие жизни в твою жизнь. Почему? Бог есть жизнь. Бог есть жизнь. Иисус говорит, я есть жизнь. Я есть жизнь. И в воскресенье. Я есть жизнь. И он ходил перед жизнью. Поэтому невозможно было ему умереть. Жизнь пришла к нему с неба на землю в изобилие его. Так что эта жизнь не могла прекратиться, даже в плоти. Мы тоже приняли жизнь Иисуса в себе. Но в основном мы ограничиваем эту жизнь в духе. Эта жизнь у нас, мы можем так ходить перед Богом, что эта жизнь распространится и захватит полностью нашу душу, эмоцию, чувства, волю. Что мы начнем думать как Он, ходить как Он, реагировать как Он. И Бог может позволить этой жизни захватить даже наше тело. Когда жизнь Божья захватила твое тело, что такое болезнь? Что такое болезнь? Потому что жизнь Божья, это противоположность смерти.
Жизнь уничтожает и разгоняет смерть. Божья жизнь. Точно так же, как свет разгоняет тьму. То есть то, что уникально было в жизни Еноха, в том, что его жизнь не закончила в духе. Она была во всех трех измерениях. Душа и плоти. Так что даже плоть не знала тления. Это невероятная истина. И это прообраз той жизни, которую Господь предвидел и предусматривает для искупленных Господа Иисуса. Это было пророческое случай. То, что случилось в этой главе 5 главе Енохом. Это было пророчество о нас, о том, что с нами должно случиться. О том, как мы должны жить. Он был первым человеком, который был взят на небо. Это прообраз восхищения церкви. В то время это невозможно. Но Бог говорит нам, почему же это стало возможно вопреки закону природы. Потому что Он ходил перед Богом. Слишком много из нас сегодня ходим перед людьми. Слишком много ходим перед собой, своей жизнью, как я хочу. Перед чужими людьми. О, как небо жаждет, небо заголодало. За теми людьми, которые ходили бы перед Богом. О, сколько Бог ждет это дело. Бог заскучился. Не дожидается до людей, до поколения людей, которые будут ходить перед Богом. И, друзья, я не сомневаюсь, и осмеливаюсь сказать, что в этот третий день, вот этот день Господний, это есть то время, когда восстанут Духом Божьим. Масса, армия людей, верующих, чьи глаза откроются, которые оставят все другие стремления на второй план. И начнут ставить такарамаху сотомоя, махаламасуко томосата, махамосоко шендея. Начнут ставить первым и первичным в своей жизни. Первое и самое главное задача — познание Его, которые поставят цели познать Его и ходить перед Ним. Поднимутся люди в это последнее время, которые не будут иметь другой задачи, как только быть похожи на Него. Быть похожи на Него в их мыслях. Быть похожи на Него в их чувствах. Быть похожи на Него в их действиях. Ходить перед Ним и отражать Его образ. И эта армия поднимется. Люди, которые будут ходить по воздуху. Люди, которые будут перемещаться с одного места на другое без самолета. Люди, которые будут сбить, которые будут присутствовать на Украине и будут проповедовать в Америке в духе. Люди, которые будут ходить с Богом. О, которые будут действовать и творить чудное и великое через силу Духа Святого. Благодаря одному свойству, что они познали Его и ходят перед Ним. Но так говорит Господь, это пророчество. Жажды, стремись стать одним из таких людей, которые ставят перед собой одну только задачу. Ходить перед Ним. Познать Его. Быть как Он. Быть похожим на Него в характере, манере, в разговорах, в слова, даже в ведении бизнеса. Как бы Иисус сам бы вел этот бизнес. Как бы Иисус сам был руководил этим делом. Как бы Иисус сам был бы уборщицей. В любом виде быть отражение Сына Божьего. У Еноха была своя профессия. У него была его работа. Это ему не мешало ходить перед Богом. Ой-ой-ой, вы знаете, когда они в основном работали там пастухами. А когда ты работаешь пастухом, знаете, разные там бывают стада. В стаде не только есть овцы, там бывают и козлы. О, как они раздражают страшно. Но Еноха этого не видела. Он мог ходить перед Богом, несмотря на это. Разве это не класс? И вы думаете, если бы он имел такие коллеги на работе, которые меня были, никогда в жизни не дай Бог. Никогда не стал Иисус. Никогда в жизни бы не стал такой, как не ходил перед Богом.
Ной. Дойдем до него еще. Ной. Когда он строил ковчег, он затратил на это дело 120 лет. И за 120 лет, я вам скажу, население этого города и его родственники, я абсолютно уверен, что они насмеялись на него, так раздражали, что вы еще такого не видели. Но на 120 лет сразу раздражение еще длилось. Самая большая ваша неприятность с вашими родственниками может длиться только 50 лет. Ну 60, ну 70. Ты же сколько живешь? А он жил столько, что хватает вот столько. И все равно написано, что Ной также ходил перед Богом и бит не порочный. Он был праведным и не был порочный. Что это такое? Потому что когда мы ходим перед Ним, становимся такой, как Он. Становимся похожи на Него. У кого это стремление есть, друзья? Стать похожим на Него. Поэтому мы читаем Библию, чтобы мы видели характер Бога. Поэтому мы читаем Евангелие, чтобы мы видели, каков Иисус хочет быть во мне и через меня. Поэтому мы читаем историю Евангелия Нового Завета, Ветхого Завета, чтобы мы видели, что Бог и мужи Божьи могли себе позволять, и что они не могли себе позволять. Чтобы мы могли пропускать это через себя. И видят это, что Бог такой, я тоже такой, такой есть. И такой, Бог не такой, я не могу быть таким. Разве вам это не нравится? Я думаю, что это нужно нам всем. Малахи, 2 глава. Малахи. Там деньги пахнет. Но это только в 3 главе. Сегодня они деньги потом будут. Пахнет тут. Я забил за пожертвование, но успеем. Малахи, 2 глава. Так как хотелось бы, чтобы люди этой церкви имели самое главное желание своей жизни. Одно. Ходить перед Богом и быть похожим на Него. Знаете, наступило такое время на посту, когда мы были, и каждому было дано такое задание. Ну, Бог просто пришел однажды. Просто Бог пришел. Девушка начала молиться на французском языке, который даже не знает язык. Она даже начала петь на французском. И в это время я почувствовал, просто Бог пришел. Никто не мог устоять. И я слышу, скажи им, чтобы они попросили одно что-то, что им надо. Что они хотят, чтобы я для них делал. Знаете, все просили. Я даже вам не говорю, о чем я просил. Но я тоже просил кое-что. О чем я просил, вот о чем я просил, вот я проповедую. Хочу быть как он. Все, мне ничего не интересно. Большая церковь, маленькая церковь, ерунда. Мне не хочется этого всего. Это все его результат. Ну, то есть, следствие, всего лишь следствие всего этого. Но я хочу только быть как он. Если ты станешь как Иисус, у тебя будет успех. Если ты станешь такой как он, у тебя будет все остальное будут бежать за тобой. Если ты действительно найдешь царство его, не сомневайся, что он будет верен, чтобы дать тебе все остальное. Вы со мной? Это так правда. Малахи, 2 глава, 4 по 6 стихи. И вы узнаете, что я дал эту заповедь для сохранения завета моего с Левием. Говорит Господь Саваоф. Завет мой с ним был завет жизни и мира. И я дал его ему для страха. И он боялся меня. И благоговел перед именем моим. Закон истины был в устах его. И неправды не обреталось на языке его. В мире и в правде он ходил со страхом, со мною, вернее. Он ходил со мною в мире и в правде. И многих отвратил от греха. Классное место.
Божья цель и задача номер один для человека. Вы знаете, к нам приезжал доктор Майс Монро, и он так хорошо нас учил о силе, цели и первоначальное намерение. Правильно? Теперь у меня вопрос к вам. Какое первоначальное намерение Бога, не для тебя лично, а вообще для нас, как человека? Кто знает? Почему Он создал Адам? А? Так, что ты сказал? Для общения с Ним. Для общения с Ним. Он создал ему по подобию Его. Чтобы он был как Он. Чтобы он не был Бог, не был в одном экземпляре. Для общения. Прежде всего, Он создал человека для солидарности. Если вы хотите. Для компании. Для содружества. Для дружбы. Для жизни. Для хождения перед Ним. Разве это не класс? Я думаю, это здорово. Бог ради этого прежде всего Он создал человека. Это другое дело, что кроме этого, чтобы человек не пропадал здесь на земле, Он дал ему задание, цели, которые он должен осуществить здесь на земле. Но это есть цель человека на земле, но не первоначальное намерение Бога в его создании. Понимаете разницу, да? То есть очень важно, чтобы вы поняли, что это его номер один желание для нас. Чтобы мы ходили перед Ним. Это его самое главное. А для общения. Вы помните в 3 главе Бытие, так? Что написано, что Бог приходил в прохладе дня и общался. Бог приходил в сад, Эдемский сад, в прохладе дня. Общался с Ним. И когда Бог пришел очередной раз, чтобы пообщаться с Ним, вы знаете, что Бог обнаружил? Обнаружил, что человек укрылся. Как это ты укрылся? Вот почему слава Божья не покинула до греха человека. Присутствие Бога всегда было с ним. Потому что это номер один цель. Ради чего Он создал его. И присутствие Божье было ему как одежда. Поэтому они не видели наготу. Но когда грех вошел, присутствие Божье ушло. Потеряли эту жемчужину. Итак, мы созданы для того, чтобы общаться с Ним. И это все еще должно быть нашей первоначальной целью до сих пор. У каждого из нас это должна быть ваша первоначальная цель. В моей жизни, я так строю жизнь. Каждый день, мое первое и лучшее время дня, я всегда с Богом, прежде всего. Прежде чем говорить с женой, прежде чем пойти в ванну, прежде чем чистить зубы, прежде чем поговорить по телефону, прежде чем что-нибудь делать, я должен хорошее, качественное время провести с Ним. Он мой приоритет. Он моя любовь. Он моя жизнь. Он превыше всего. Если он скажет, не выйди сегодня, я не выйду. Если он скажет, только со мной быть сегодня, он мой первоначальник. Автор, здесь совершитель. Вот это его жизнь. И это должно стать нашей жизнью. Ничего не делаем в течение дня без хорошего проведенного времени с Ним. Ради этого прежде всего Он создал нас. А потом из изобилия этого общения нашего взаимного с Ним, так, уже практикается все остальное. То, что я знаю Его планы для моей жизни, Его призвание для меня, что Он хочет, чтобы я делал, и я иду в мир, и осуществляю это призвание. Но мое призвание в этом мире, работа и так далее, журналист, ну, то есть, вот это, пасторство, это не цель, это не конечная цель. Это цель, которую я исполняю
это цель в моем отношении с Землей, планетой Земли. Это цель мое отношение с миром. Но это не цель моих отношений с Богом. Моих отношений с Богом прежде всего Бог. Кто помнит, какая первая заповедь? Не, я не говорю в Новом Завете, но главный, самый главный заповедь. Первая заповедь. Откройте Исход, 20 главу тогда. Первая заповедь, как там говорится. Потому что вы цитируете сейчас, как это написано. То же самое вообще-то. Но как оно написано в Новом Завете. А я говорю, как за Ветхий Завет, как там написано. Первая заповедь. Да не будет у тебя других богов пред лицем моим. Перед лицем его, что должно ходить? Я должен ходить перед лицом его. Перед мной и перед ним, между мной и ним ничего не должно быть. Перед лицем моим я хочу только тебя видеть. И да не будет у тебя других богов передо мной. Раньше меня. А работа, служение, пастор, церковь его, значит, крутой, значит, да? Проповедник, евангелист, миллионы привожу в Царство Божие. Моя призвание, которое я пастор. И поэтому у многих из нас проблема в семьях. Потому что мы начинаем путать Бога, который на первом месте должен быть в нашей жизни. Начинаем путать Бога с тем, нашим служением. Нет, ты в заблуждении вообще-то. Есть разница между служением и Богом. Бог на первом месте. Что это значит? Это значит, да не будет других богов перед лицом моим. Это значит, иногда мы с вами можем допускать так, что служение становится вместо него. И мы уже не поймем, мы уже не понимаем, где Бог, где служение. То есть, мы бежим туда, мы молим сейчас, или 30 минут, ну полчаса, ну 2 часа, и потом побежим. Но в центре нашей жизни остается не Бог, получается, а работа для Бога. То есть, я же для Бога, я же в офисе сижу, я же людей служу, я же езжу, я же что-нибудь делаю. Но вы не поняли личное отношение с Ним, без служения в середине, без работы для Него. Вот, допустим, Бог создал Адама, дал ему Эдемский сад. Говорит, что работай для меня, так? Пахай землю. Представляете, и Бог ушел. Бог приходит. Представляете, Бог приходит. Хочет общаться с ним, а то говорит, но Бог мне не дал тебе. Ты знаешь, ты мне дал эту землю, я пахаю. Получается, что Бог становится на второй план. Землю, которую он пахает, стал его Богом. Он стал идолом. Да не будет у тебя ничего, ни другого Бога перед лицом моим. Это заблуждение получается. Наоборот, должна быть я хожу перед лицом его. Заметьте себе, что там так и написано. Перед лицом моим. Ты должен ходить перед лицом его. Один на один. Ты ни служение, ни входит, ни вмешивается, ни людей, ни жену, ни семья, ничего. Прежде всего я хожу перед лицом его. Он приоритет. Работа для него похоже, близко, но не то же самое. Поэтому для меня быть пастором церкви это не самая главная задача моей жизни. Это не главное то, что я делаю каждый день. Если мерить бремя, чем я занимаюсь вообще в жизни, да? Если взять мою жизнь, как я строю вещи, вы всегда увидите, либо я прежде всего каждый день, каждый месяц, кому я уделяю больше времени, что меня берет силы больше всего в моей жизни. Это время, которое я с Богом либо уединяюсь, читаю Библию, либо молюсь,
либо читаю книги, познаю его, слушаю кассеты, познаю его. Вот это больше у меня берет. Потом второе, что берет, внимание семьи. Дом, жена, а потом дети. Потом, что берет третье внимание, это уже церковь. Вы думаете, что я здесь все время, да я такой занят. Но я знаю свой приоритет. Все распланировано. Когда я с ним, вы думаете, что я здесь все равно, но меня уже здесь нет. Потому что я здесь нет. Работа идет, все служения идут, пускай люди работают, но я знаю, где я нахожусь в это время. Каждый день, каждую неделю, каждый месяц у меня есть с ним, он мой приоритет. Вещи семьи, вещи жены. Бо жена это знает, все знает. Когда время для они на второй план, вот, перед лицом его я только он, не все равно остальное. В это время ничего не существует, ни церковь, ничего. Я и он. Когда я уже с ним общаюсь, и хожу перед ним, и молюсь, конечно, я вспоминаю за церковь, за семью, за весь мир, но прежде всего для меня молитва это не самое главное, когда я молюсь. Для меня, когда я молюсь, когда я с ним, для меня важно прежде всего общение с ним. Поэтому я чувствую его присутствие. И вдруг я молюсь, и вижу, что он здесь. Я в покое. Иногда, конечно, так бывает, что я уснул, отключаюсь от присутствия его так сладко. Очень хорошо. Общаюсь с ним, разговариваю с ним. Живу, переживаю всякие вещи. И мурашки бегают, да? И трясется, и все. И вижу видение, и слышу голос, и получаю сообщение. Но это так сладко. Вот это сладче всего. Вот это сладче всего. А потом молюсь так, может быть час, может быть 2. А потом последние 30 минут я начинаю молиться. О, Господь, теперь мы уже пообщались с тобой. Ты так чудный, ты так прикоснулся ко мне. Теперь видишь церковь. Это твоя церковь, Господь. Ты меня доверил эту церковь. Посмотри нужды твоего народа. Иногда вспоминаю личное с кого-то, кто-то, или что он мне говорит, а ты помолись за это. А ты за это совсем другое делает. Это 30 минут. А 1,5 часа или 2 часа до того я с ним. Ничего не прошу, ничего. С ним. Разве это не класс? Я думаю, это нужно вам знать. Вот, это значит ходить перед лицом его. Только не получается много, может быть, каждый раз. Но вот это душа всегда приоритетом для нас. Разве это не чудно? Не просто изучать там, просто читать, конспектировать проповеди, конспектировать книги, чтобы потом видеть, читать, учить других. Не. Ходить перед лицом его прежде всего. И вдруг ты обнаруживаешь, что нет проблем вообще у тебя. Не только у тебя, вообще в мире нет проблем. И тебя начинает удивлять много чего. Но ты всегда счастлив, радостный. Но иногда ты должен приземлиться, чтобы понять позицию, чтобы с другими, чтобы они не думали, что он нос поехал. Но это надо баланс уметь как-то найти. Если ты придешь домой, жена скажет, привет, а ты скажешь, нет, ты что не видишь, я только что с Богом. Тогда ты не полезный муж. Тогда ты не похож на Бога. Представь себе Бога. Как он бы поступил? Нет. Жена бы была еще более приятна от того, что ты с Богом, чем когда ты не был без Бога. Вот всегда, когда я прихожу с молитвой, моя жена всегда говорит, что-то у тебя какая-то нежность, какая-то тонкость, какая-то всегда с тобой приятнее быть, когда ты только с молитвой. Я говорю, конечно, потому что я простирался с Богом. Тебе очень зато не простириться чуть-чуть. Протерся чуть-чуть. А я потерся с Богом, а тебе очень зачем. Поэтому хорошо, потому что там я уже чуть-чуть поменьшился, а он уже больше верил. Вот должна быть цель в нашей жизни. Ходить перед Богом. Вот то, что делает Енох. Правда ли? Вот то Енох делал. И Бог говорит нам тоже,
как левиты, как служители Божии. Что он говорит нам? Это Малахи, 2 глава, 4 стиха, он говорит, и вы узнайте, что я дам эту заповедь для сохранения завета моего с Левием, говорит Господь Саваоф. Завет мой с ним, завет жизни и мира. Так? Через завета, послушайте внимательно, он дал нам его завет, чтобы мы вошли с ним в отношения. Он дал нам его завет, как средство познания его. Что такое его завет? Слово его. Всегда, когда вы читаете Библию, заклинаю вас во имя Иисуса, не считайте Библию никогда больше, как вы считали. Считайте Библию исследовательски, как средство познания его. Когда вы читаете Библию, у вас должен быть один вопрос, туши в голове. Что Бог хочет мне открыть о себе здесь. Что Бог хочет мне говорить, сказать о себе здесь. Какое его свойство, какой его характер, какая его сердце я должен выучить. Второй вопрос. Что Бог хочет, как Бог хочет поменять меня, чтобы быть похожим на Него в этом местописании. Как Бог хочет менять меня, чтобы уподобиться Ему. Какой мои вещи, черты Бог хочет, чтобы выбросить и заменить Его характером. Каким Божьим характером я должен подражать сегодня? Каким Божьим, что Бог требует от меня? Как и чем Он хочет, чтобы я подражал Его, быть как Он? Всегда это так. Он открывает себя нам, чтобы мы потом были похожи на Него. Поэтому Он говорит, чтобы и вы знали, что я дал мой завет Левис. Я дал мой завет вам для сохранения. Завет мой с ним был завет жизни и мира. И я дал его ему для страха. И он, что такое для страха? Чтобы вы познали его. И он боялся меня и благоговел перед именем моим. Чтобы мы его познали. Его величие и убоялись. Его любовь и устрашились. Его милость и благоговеет перед лицом его. Чтобы мы ходили перед лицом его. Били перед лицом его. Перед лицом его поражались его величием, его красотою, его мудростью. Мы познаем перед лицом его. Поражаемся. Сокрушаемся. Умоляемся. И хотим, ощется, уподобиться ему. Разве это не класс? Я думаю, это интересно. Закон истины, слово его истины, был в устах его, Левита, Леви. И неправда не обреталась на языке его. Почему? Потому что он жил с этим заветом, с этим словом. Знаете, что это слово сделает перед ним? Когда он ходит перед Богом посредством слова, через слово он познает Бога, ходит перед Богом. Какой результат? Закон Божий был в устах его. Неправда не обретала в устах его. Потому что ты ходишь перед Богом, это удаляет полностью беззаконие от тебя. Полностью неправды от тебя. Потому что ты ходишь перед Богом, и твои уста начинают не славословить, не ерунду говорить, а закон Божий начинает выходить из твоих уст. Дальше ты начинаешь ходить в страхе. А что страх Божий? Страх Господень ненавидит зло, отводит тебя от зла. В мире и в правде он ходил со мною. Через завет, через закон его, через слово его, Бог позволяет нам ходить с ним. Это слово ощущает нас, чтобы мы ходили в правде. И это слово утешает нас, чтобы мы ходили в мире.
Поэтому сочетание праведность Божия и мир Его наполняет наши сердца. И когда ты ходишь перед Богом, у тебя изобилие мира, не переживай ни за что. Ты ходишь перед Ним, ты читаешь Библию, не просто читаешь, но чтобы познать Его. Мир Его наполняет твое сердце. Ты читаешь Библию, не просто читаешь, но ты видишь Его. Праведность Его остается у тебя, запечатляется. Ходим перед Ним, Его праведность запечатляется в нас, и мы ходим в мире. И страх Божий наполняет нашу душу, так что мы не можем грешить. Разве это не класс? Поэтому самый лучший способ, как жить беззаботной жизни, то есть легкой жизни, дешевой жизни, то есть беспроблемной жизни, это тратить время. Это поставить его приоритетом. Это поставить себе задачу. Самое элементарное, что я буду ходить перед Богом. Буду стремиться познавать Его молитвы. Искать Его лицо в слове. Буду ходить перед Ним. Буду ставить это свой целью. Ходить перед Ним. Знать Его. Быть подобным на Него. Вы знаете, автоматически у вас будет мир на полное сердце. Праведность отражается через вас. И страх Божий сохраняет вас от греха. Разве это не класс? Так что не просто живите как христиане, которые суета в миру, и суета тоже у нас. Даже те, которые работают в церкви, у них тоже суета. Эй, relax. Успокойся. Бог, Он не суетливый, Бог не. У него столько мира. Столько мира в царстве. Сколько радости в царстве. Царстве Божьем. Да, есть такая песня. Можно будет потом петь. Столько мира. Столько праведности. Столько милости. Столько страха Божия. Когда мы ходим перед Ним. Мира и правды Он ходил со мною, и многих отвратил от греха. Вы ходите перед Ним, вместо чтобы вы грешили, вы будете отвращать многих от греха. Давайте склоним наши головы и скажем Ему: Господь, я хочу ходить перед Тобой. Хочу, чтобы это стало целью моей жизни. Задача номер 1. Познать Тебя, Господь. Все. Я ничего больше не хочу. Хочу быть как Енох, который ходил перед Богом. Это класс, друзья. Ходил перед Богом. И Бог отметил это. И не стало его. Ходил перед Богом. Это возможно. Это реальность, друзья. Ходить перед Богом. Скажите Ему: все, я отдаю себе. Потому что это месяц видения. Какое ваше видение на год? Какое ваше стремление на жизнь? В этот год, 2000 год. Номер 1 должно быть как Енох. Помазание Еноха, чтобы приходить на вас. Благодать Еноха, чтобы приходить. Благодать стремится ходить перед Ним. Вот да не будет у тебя другого Бога, кроме меня. Работа может стать Бог, дети могут стать Бог, благословение может стать Богом, но что служение может стать Богом, церковь может стать идолом, Богом. Это все хорошо, дом, работа, семья, но это не должно превысить над Богом. Бог на первом месте. Скажите Ему: я хочу Тебя оставить первичным в своей жизни. Проводи с Тобой время. Каждый день не хочу ничего делать без Тебя. Стань Господином моей жизни. Я не хочу править с Тобой больше. Ты правляй мною. Я хочу ходить перед Тобой. На работе, в общении с людьми. Я хочу отражать Твой характер. Хочу отражать Твое качество. Я не хочу быть такой, как я был раньше.
Я не хочу просто жить, просто как все. Суетную жизнь. Нет! Хочу, чтобы качество пришло в мою жизнь. Качество! Качество! Закройте глаза, помолитесь Богу. Не смотрите на меня, смотрите на Бога. Он это сделает. Давайте закроем глаза наши. Поговорите с Богом. Чтобы Он действительно очистил вас и доверил вам эту благодать. Ходить перед Ним. Везде отражать Его суд, Его сердце, Его характер. О, Иисус, мы так сокрушаемся. О, Иисус, мы так сокрушаемся. Сокрушаемся перед лицом Твоим. Хотим ходить перед лицом Твоим. Непорочности, мире и правде. Как Енох. Хотим познать Тебя. О, Иисус. Восполни это желание нашего сердца. Наполни нас собой, Иисус. Твоей благодатью и милостью. Потому что Ты в нас, чтобы мы явили Тебя, слушались Тебя, повиновались Тебя. Возьми нас за руки, чтобы это стало задачей номер один в нашей жизни. Чтобы это стало выше всего, превыше всего желания нашего сердца. Больше всего. Больше всего. Больше всего. Пускай это будет страстью в вашей жизни. Пускай это станет страстью. Но если вы видите, что что-то препятствует это в вашей жизни, что-то вам мешает, киньте это в огонь Божий сегодня. Выбросьте это себе. И скажите: Господь, я не хочу, чтобы эта вещь мне мешала больше. Помоги мне. Чтобы это общение с тобой могло помочь мне на работе. Помочь мне быть лучшей женой. Помочь мне быть лучше с ребенком. Помочь мне быть лучшим мужем. Чтобы я подражал тебе, посмотрел на тебя и сообразился образом твоим. Сообразился образом твоим. Сообразился образом твоим. Я буду молиться за нас после свидетельства. Давайте останемся в присутствии Божьем. Пожалуйста, не ходите никто. В это время, если кто хочет делать, принести свои пожертвования и десятины, помните, мы верим в процветание, законы Божьи работают. Давайте будем давать десятины и пожертвования, пока мы будем слушать свидетельства и объявления. Я благодарю Господа за этот год, который Он дал. И благодарю Господа и верой принимаю то, что Бог придет в этом году в мою семью и в мою жизнь и поднимет нас на высокий уровень во имя Иисуса Христа. И приношу эту жертву благодарения. Аллилуйя. Спасибо. Будьте благословенны. Воздайте славу Богу, воздайте. Потому что мы все этого ожидаем, то, что ожидает сестра. Аминь. Нового уровня, нового понимания и познания Бога. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я приношу сегодня Богу жертву благодарения за эту книгу «Иисус, которого ты не познал», за те откровения, которые Он мне дал. Когда я начала читать эту книгу, Бог стал очень сильно меня обличать в том, что я неправильно свидетельствовала об Иисусе. И когда я открыла глаза и решила читать эту книгу дальше, я увидела, как на образе Иисуса проступил елей. Я увидела просто это, и, честно вам сказать, я чуть не онемела. Вот, я приношу Богу жертву благодарения, и
И благодарю Бога за то, что Он побудил пастора написать эту книгу. И еще хочу побудить каждого верующего, особенно новообращенного, чтобы он приобрел эту книгу. Потому что многие из нас считают Иисуса личностью. Да, Иисус личность, но не религиозная личность, а живая. Ищите Бога, Он очень близок к каждому из нас. И Он очень сильно желает личных отношений с нами. Аминь. Слава Тебе, Господь. Воздайте славу Богу за то, что Бог открывается. И спасибо действительно за эту чудную книгу. Действительно, вот это как раз по этой теме, которую я сегодня проповедую. Я написал эту книгу специально, чтобы люди научились ходить с Иисусом перед Богом. Прежде всего, и знать Его лично. Возможно, вам всем знать Иисуса лично. Сейчас и ходить с Ним. Иисус, которого ты не познал. Надо считать не просто так бегом. Надо считать действительно с молитвенно. И вы увидите такие откровения, которые Бог дает. Будьте благословенны, я хочу засвидетельствовать. У меня больше года была проблема с кожаной болезнью под мышками. Сколько пастор не говорил на служении, у кого-то проблема, принимайте верой. Не помогала. И пастор Сандей лично молился. И пастор София. Я ходила к врачам, это длилось год. То есть врачи, каждый врач, он ставил разный диагноз. И мне становилось не лучше, а хуже, потому что лечили печень, лечили желудочно-кишечный тракт. Мое состояние ухудшилось. Я пришла в отчаяние. И я походила 4 месяца на ночные молитвы за пастора Сандея. Вы знаете, болезнь ушла. Я даже не заметила, когда она ушла. И я приношу жертву благодарения. Я знаю, что болезнь уже никогда не вернется, что это конец всем проклятиям в моей жизни и высвобождение всех Божьих обетований для меня. Слава Богу. Слава Господу. Бог говорит, служите Господу, служите тем даром, который вы имеете. И Бог говорит, прогоню эти болезни. Не будет болезней. Исход 23-25 стих. Вы видите, эта сестра не приходила ко мне молиться. Я молился, пастор Василий, все молились, она не исцелилась. Но когда она приняла решение стать не просто приемником, тот, кто принимает, а стать и даятелем, она сама решила молиться теперь за пастора. Даже без молитвы ни пастора, никого. Исцеление наступило. Потому что блажение давать, нежели получать. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я хочу засвидетельствовать о славе Божьей в моей жизни. Бог, Иисус наш, Он живой, Он реальный, Он среди нас. И Он действительно отвечает на все наши просьбы, на все наши молитвы. Я это познала буквально 2 дня тому назад. 2 числа вечером я очень спешила, шла по темной улице. И вот представляете, вот такая, как я есть, ни с того ни с сего. Я не знаю, за что я зацепилась, я не знаю как, но я плашмя упала об асфальт. Я, когда падала, я услышала стук своей головы. Потом на минуточку отключилась. Придя в себя, я почувствовала жуткую боль в руке. Я, вы знаете, не могла себе представить, как я поднимусь, что со мной будет. Мне внезапно возник страх предыдущего перелома 2 позвонков. Перелома левой руки. И я стала взывать: Иисус, помоги. Иисус, спаси меня от перелома. Ты сказал, не оставлю и не покину. Я верю Тебе, Иисус. И я, вы знаете, когда падала, я даже проехалась лицом по асфальту. Я как бы прилипла к этому асфальту. Я не могла подняться, я не могла шевельнуться. Я стала трогать свою руку и вижу, что я к ней дотронуться не могу. А улица темная, никого, людей нет. И я себе говорю: Боже, как же мне встать? Помоги, я же должна встать, и никого нет. Потом кое-как, я не знаю, где собрались силы, я как-то боком поднялась и смотрю: сумка справа, шапка слева, а наклониться не могу. И тут идет человек, он мне помог добраться домой. И пока я дошла домой, моя рука правая, она стала как 2 левых. И врач скорой помощи приехал и говорит: клинически у вас перелом. Но я как-то, знаете, сразу вспомнила все, что Иисус не допустит, Он любит. Я стала взывать, мы стали с семьей молиться, но надо было приехать. Приехала в больницу скорой помощи. Врач сказал: да тут перелом, нечего говорить, но давайте сделаем рентген.
И вы знаете, когда я посмотрела на стол, медсестричка сидела, дежурила, и возле нее была Библия. Вы знаете, такая радость охватила, что у людей на столе во время работы книга жизни, Библия. И я ей сказала: сестричка дорогая, вот я вам свидетельствую, я не смотрю на то обстоятельство, какое я сейчас имею в себе. У меня нет перелома. Иисус мой Господь, Он не допустит, чтобы я опять страдала, была в гипсе. И когда через час принесли заключение рентгенологическое, пожилой старенький хирург сказал: Бог вас услышал, у вас перелома нет, у вас видно тяжелое. Я вам не могу передать. Состояние было ужасное, руку не двинуть, но я не могу вам передать того ликования, той благодарности Богу, что наш Иисус, Он наш Спаситель, Он наш Целитель, Он нас не оставит никогда. И я приношу жертву благодарения Богу и говорю: славьте Его. Каждый миг жизни живите только с Ним, благодарите Его и не выходите из дому без благословения, и Он никогда нас не оставит. Будь прославлен, Иисус, пусть каждый язык только говорит и славит Тебя. И я верю, Иисус, что Ты и дочь мою приведешь в церковь. Аминь. Будь прославлен и возвеличен. Вся слава только Тебе, Иисус. Аминь. Воздайте громкую славу Богу. Вы знаете, действительно, Иисус никогда не опаздывает. Он верный, Он не оставляет нас. Аминь. Я хочу поблагодарить Господа за все, что Он сделал в моей жизни, принести жертву благодарения. Он, можно сказать, родил меня, Он возродил мою семью. Я уже 7 лет в Господе. Но особенно я хочу поблагодарить Его за последний 2000 год. Он возродил мою семью. Он дал мне работу, на которую я хожу с радостью. Уже было до 2000 года. Я ходил на работу, как Манс Монро говорит, что вот работу свою как бы возненавидел. Я ходил туда без радости. Но Бог дал мне работу. Я хожу туда с радостью. Знаете, это большое счастье. Я благодарю Господу. Это благодаря Ему Он дал мне это все. Вот. И Он дал мне, возвратил как бы мне профессию. Я хотел уже бросать свою профессию. Но Он мне возвратил. И я сейчас своими знаниями просто служу людям. Я просто им благодарю. И спасибо Тебе, Господь, приношу жертву благодарения. Аминь. Аминь. Слава Богу. Добрый вечер, дорогие мои братья и сестры. Я свидетельствую о исцелении моего мужа. Год назад он был спасен, но он алкоголезависимый. И вот вчера я молилась в духе, и мне четко было сказано: твой муж исцелен. И я верой принимаю исцеление в духовном мире и знаю, что это скоро будет здесь, в физическом, и приношу жертву благодарения. И говорю спасибо большое Богу. Аллилуйя. Вы знаете, пастор все время говорит нам: высвобождайте дух веры. И действительно, нам нужно протянуть руку в духовный мир верою, чтобы получить обещанное. Аминь. Мы будем молиться за наши братья и сестры, которые приносили жертву благодарения. Давайте простерем наши руки к ним. Господи, в имя Иисуса, мы благословляем моих братьев и сестер. И я молюсь, Господь, чтобы Твоя рука пришла над ними. Господь, усовершенствуй то чудо, которое Ты уже начинал в их жизни. Я запрещаю всякие дела дьявола. И я благодарю Тебя, Господь, что Ты простираешь руку свою и делаешь даже больше то, о чем они могли думать или мечтать. С Тебе слава и хвала, Господь, за победу и свободу. Аминь. Господь, мы слышали Твое Слово сегодня. Это такая красота ходить перед лицом Твоим, как Енох. Мы выражаем Тебе это желание, что это есть желание нашего сердца, нашей души. За это хотим жить, стремиться. Пускай это будет номер 1 стремление, ведение в нашей жизни. Боговедение, познание Тебя. Господь, закладывай, Господь, это желание в наше сердце. Наполни нас страстью Твоего познания. Подними нас. Ощущай нас. Открывай нам глаза и являйся в нас через нас.
во имя Иисуса Христа. Братья и сестры.